ждем врага, мы очищаем свою землю, мы очищаем свои исторические земли. Chechnya kembali mengirim sejumlah pasukan khusus untuk bantu Rusia bertempur melawan Ukraina. Para pasukan tersebut dilepas langsung oleh petinggi militer Chechnya. Rekamannya diunggah di Telegram Kadyrov 95 pada Jumat 27 Desember 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan sebuah pesawat khusus dengan relawan Chechnya lepas landas dari Bandara Internasional Grozny. Pasukan ini akan pergi ke zona operasi militer khusus untuk melindungi kepentingan Rusia. Sebelumnya, mereka telah dilatih dalam segala hal yang diperlukan untuk pertempuran efektif dalam berbagai kondisi. От вашего имени прежде всего хочу поблагодарить Общественный фонд имени первого президента Чеченской Республики Героя России Ахмада Хаджи Кадырова. Также главу Чеченской Республики Героя России генерал-полковника Рамзана Ахматовича Кадырова. И, конечно, инструкторов, которые с вами работают на базе Российского университета спецназа. Берегите себя. Ахмат! Сила! Россия! Хочу выразить благодарность Рамзану Ахматовичу Кадырову всем за то, что они оказывают содействие, заботу в обеспечении, в обучении готовых специалистов для того, чтобы мы принимали участие в СВО, добивались в первую очередь победы для нашей страны. Патриотически отношусь к этой войне. То есть я уже приезжаю сюда в 5-й раз через подразделение Ахмат. Настрой у нас очень боевой, даже более чем. на высшем уровне всегда было mereka bersaudara insyaallah. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.